очень хорошо, что приветствуем вас в нашем уютном маленьком театре. Очень рады вас приветствовать здесь. И то, что вот впереди такой большой юбилей, да, и так как я соприкасалась, вообще продолжала свой творческий путь именно в Доме народного творчества, хочется сказать, что и туда я пришла в 1992 году по приглашению Любовь Алексеевны Никитиной. Она была начальником отдела Севера Дома народного творчества, и она меня пригласила сотрудником. Я согласилась, хотя до этого я 5 лет работала на телевидении. И согласилась, и пришла, и о чем просто не жалею, так как познакомилась с очень интересными людьми. Вообще жизнь моя насыщена. Надо сказать, что жизнь вообще очень в творческом, профессиональном плане она удалась. Это, во-первых, Надежда Семеновна Толбонова. Уникальный человек, перед которым я преклоняюсь вообще. Все ее задумки, все ее... И вот эти годы, вот до того, как мы с ней ушли потом в дом Арчи, мы с ней вместе ушли туда, в дом Арчи. Его еще, правда, тогда не было, но мы его уже задумывали, но об этом потом. И в Доме народного творчества Любовь Алексеевна Никитина, а так как она северянка, и она вот первое время вот в Доме народного творчества, что мы начали, да, она говорит, вот, ну почему есть же ансамбли, надо северный ансамбль. Так как она хореограф, и она говорит, надо северный ансамбль какой-то создать. И мы пошли по этим училищам северян ребят набирать. И вот так вот я приходила, там говорила, вот нам нужны северяне ребята, и Люба их всех смотрела. Каждого отбирала. И самое интересное, Любовь Алексеевна никогда никому не отказывает. Она берет всех желающих. И вот тогда, в 92 году, был создан не народный, просто ансамбль народов Севера «Гулун». Анатолий Алексеев, ученый, этнограф, да, это он нам дал название «Гулун». Говорили, как назвать, как-то же надо по-северному назвать. И он был как раз у нас в Доме народного творчества в гостях, и Любовь Алексеевна говорит, а давайте назовите «Гулун». Он ей подарил имя, название коллектива. «Гулун» – это в переводе с венского «костер». И именно костер должен гореть, разгораться со всей силы. И это, в принципе, так и получилось. И на протяжении вот даже буквально до недели тому назад мы как приехали с форума ВЭФ-2022 из Владивостока, просто с большим успехом Гулун там выступал. Представляете, 92-й год, и Гулун просто выступал там. Наша площадка гремела. Площадка Республики Саха-Якутия. Это было вообще здорово. Но кроме того, что вот северные коллективы, мы проводили конференции. Любовь Алексеевна очень много говорила, у нее задумок всегда много у Любы. И проводили вот эти конференции именно по орнаменту. Эвенкийский орнамент, эвенкийский орнамент, потом по юкагирскому орнаменту, по эвенскому отдельно. Но так как она хореограф, именно вот эти движения оттачивались. И именно вот я там поняла, что такое эвенкийский йохарь. Это не очень много разновидностей. Если вот у якутов, да, есть только осохай, у эвенков их, ну, по крайней мере, я знаю 6 видов осохая. Это то, что называется круговых танцев. И Любовь Алексеевна, она все вот систематизировала же. Это все систематизировала, она все писала по отдельности, вот эти хороводные танцы. И то, что в 1999 году, вот когда какая-то перетрубация пошла, Надежду Семеновну почему-то попросили, да, но как-то так получилось, и нас перевели в центр Кулаковского, что-то, что, мол, там будет Дом народного, ну, как таковой Дом народного творчества был ликвидирован. Мы так поняли вообще. И еще все время говорили,
вот Дом народного творчества всесоюзный, да, российский, Кунина там, Эльвира Семеновна была директором, и она говорила: странно, у вас столько всего наработано, такой фонд у вас богатейший, как это можно было вас вообще куда-то, как Россия, вот Республиканский дом народного творчества, РДНТ, мы на Кирова сидели, как это можно было куда-то все ликвидировать? Это было... Люба плакала. Мы приходим осенью на работу, а наши все материалы там во дворе все валяется. Наш сейф выкинут. Это была такая боль вообще. Вот просто я даже сейчас вспоминаю вот этот период, да, и как-то вот вообще мы в таком были недоумении, были вот в таком вообще раздрае. Потом Надежда Семеновна мне говорит: а ты не хочешь пойти в управление культуры со мной? Я говорю: конечно, я пойду, но я Гулун, говорю, не оставлю. И, в принципе, вот этот период весь я все время была и с Гулуном, и с Надеждой Семеновной. Как-то так получилось. И самое интересное, я ей недавно напомнила, да, Надежда Семеновна мне говорит: слушай, недавно, вот как-то, она говорит: слушай, ты единственный человек, с которым я не делала замечаний. И не придиралась. Я говорю: да вы что, я говорю, знаю. Вы меня вообще, я говорю, нет, я тебя, говорю, никогда не ругала. Я говорю, ну как-то так получилось вот жизнь. И это настолько требовательный, настолько дисциплинированный человек, Надежда Семеновна, а Любовь Алексеевна это просто до педантичности дисциплинированная и требовательная. Вот, и они во мне... Я вообще человек очень творческий и такая легкомысленная слегка. Как мне говорят, дитя улицы, я выросла на улице. Сначала было село Мухтуя Ленского района, а потом в 1963 году наше село Мухтуя стало городом Ленском. И я выросла там. Но из-за того, что у меня было окружение не очень, да, вот моя колоток такой, русский такой, ну, у нас мало якутов было. Меня 1-2 класс родители отправили в деревню, в Бичинча, к бабушке, дедушке, чтобы я от этой компании немножко отошла. И самое интересное, я в 3 класс переехала в Ленск опять, да, и опять в эту же компанию. И всю жизнь так вот эта компания со мной была. Это какая-то вот сейчас, как-то вот немножко меня подретушировали. Но так это... Но выросла на улице. Но все вот эти обязанности, конечно, мама от меня была очень тоже требовательна. Вообще меня окружали вообще требовательные люди. Я вообще не могу понять, вот почему. Как-то вот так вот получилось, все везде окружают требовательные люди. Но это, видимо, формировали характер. Хотя я по натуре очень мягкий человек, и я такая вот. Но все равно, наверное, где-то вот эта черта благодарна Любе, благодарна Надежде Семеновне, благодарна маме, вот то, что вот эта требовательность это. И вот когда я в старших классах уже училась в Ленске, думала, куда пойти, и меня очень привлекал Институт восточных языков. Стояла перед выбором или восточных языков, или режиссура. Я не знаю, почему-то вот так вот было, да. Я не могла понять. И потом мне говорят: ну вот в Якутск надо ехать, тогда в ФИЯ, в университет поступай. Вот как раз языки-то выучишь. Вот как раз это. У меня английский очень хорошо шел в школе. Приехала я в Якутск, стала сдавать экзамены, все экзамены сдала хорошо в ЕГУ. И вдруг моя тетя Светлана Прокопьевна Неустроева, директор оркестра телевидения, опять-таки телевидение, все время с телевидением. Я у них жила, и она приходит и говорит: слушай, в Кемеровский институт культуры ты не хочешь поехать на режиссуру? Там все завалили. И вот это место дополнительное, которое республике давали, и говорит: вот это оно свободно. Если ты хочешь, я могу с Марией Клементьевной переговорить. Я говорю: конечно, хочу, режиссура, тем более. Ага, суть как-то... Она переговорила, мне дали направление. Я через 2 дня улетела в Кемерово. 17 лет, в Красноярске ночевала в аэропорту. Вообще, 17 лет.
и вообще не страшно было. А из Красноярска потом улетела в Кемерово, приехала утром, устроилась в гостиницу и пошла в институт. Кемеровский государственный институт культуры. Прихожу, и вот кафедра театральная, режиссерка театрального искусства. Я туда постучала, а там вся кафедра, оказывается, сидит. Я захожу туда и говорю, вот я такая-то, такая-то, ага, вот из Якутска приехала, из Якутии. Вот они все так на меня посмотрели и говорят, какое стихотворение знаешь? Я и прочитала стихотворение «Погиб поэт», то, что я знала, я же не готовилась специально. Ага. Потом, а изобрази, пожалуйста, вот если бы с тобой вот приключилось, что у тебя на вокзале пропала сумка. Изобрази, что, как вот твои действия? Ну, я ей показала. Он говорит, ой, спасибо, ага, пожалуйста, ага, вот это. И меня взяли. Отлично. Вообще, как в кино, вообще так интересно. И меня взяли, я на первый курс поступила. Руководитель курса был у нас Геннадий Анисимович Фомин. Очень такой, очень интересный такой творческий человек. И я начала учиться. Учились мы с утра с 8 до 12 ночи, ну, как все театральные эти самые. И у меня там такие головные боли начались к Новому году. Я прямо в больницу попала. Приехали мои родители и сказали, ой, это какое-то вообще, ну, вот там какие-то медицинские термины были. И после этого меня сказали, ой, вам надо отдохнуть. И мне пришлось взять академический отпуск. Я взяла академический отпуск, приехала в Ленск, пошла в ДК, а там был Сан Саныч такой у нас, Осокин Сан Саныч, режиссер. У него был народный театр. Я пришла к нему, мы с ним так работали, спектакли ставили с ним, да. И самое интересное, вот он прямо, вот мы с ним так хорошо сработались. И осенью я приехала в институт опять в Кемеровский. Не хотелось мне куда-либо. Мне родители говорили, может, куда-нибудь будешь поступать? Я говорю, нет, я хочу туда же. Понравилось? Мне там очень понравилось. Мне сама атмосфера, да, творческая понравилась. Форма учебы вообще, это было так интересно, вообще очень интересно. И когда я приехала, меня зачислили, новый курс же, первокурсники новые же, да, и руководители без всяких меня почему-то взяли и зачислили, и начала учиться Александр Дмитриевич Павленко и его жена Роза Порфирьевна Павленко. Они муж и жена. Александр Дмитриевич руководитель курса, а Роза Порфирьевна была по сценической речи. Уровно снимали. Дома. Они вот с нами. А Надежда Семеновна, мы у нас же дачи до ночи. через протоку. Хотели на даче. Вот это была Ильгиз. семья. Поэтому мы летом общаемся. У нас Нет, Надежду Семеновну. Все друг о друге все знаем, вообще все знаем, да. И просто вот эта вот наша крепкая связь до сих пор, вот она не прерывается. Это вообще здорово. И Роза Порфирьевна, вот я хотела принести ее портрет, но он у меня вот такой большой, такой портрет, да. Она мне подарила портрет и написала прямо на нем. Вот хотела принести, и просто живем, переехали, и поэтому все вот так вот. И она мне написала, хороший человек из тебя уже получился, желаю стать очень хорошим мастером. Вот такое ее пожелание было на ее портрете. И вот этот этап, он как-то прошел, вот я вернулась в Якутию, и поехала в Ленск. У меня мама болела. У меня мама сильно болела. И я поехала, думала, с мамой все-таки побуду. И когда я с мамой в Ленске сразу же пошла, думала в Народный театр, свой дипломный спектакль я ставила в Ленске. И этот дипломный спектакль был «Варшавский набат». А я на Шикорчике. Вы, наверное, знаете. Я его прямо наизусть, этот спектакль знаю, да? Это вот учитель в Польше, в Варшаве. У него же в основном дети евреев всех собрали, их отправили в концлагерь, да?
И он, чтобы они не боялись, он с ними поехал. Ему сказали: все, вы не евреи, вы свободны. Он говорит: я не могу своих детей так оставить. И вот этот вот спектакль, я его поставила, я все продумала, и поэтому я наша Корчика все до дыр перечитала. Вообще получился очень хороший спектакль. Это был мой дипломный спектакль, который я поставила. И вернулась я опять-таки в Ленск, но и начала работать, и сразу попала в жесткие руки Ольги Степановны Гавриловой. Это легендарная личность в культуре. Она буквально недавно ушла, но мы с ней поддерживаем. Вот кто требовательный. Это она вот так вот закручивала. Там шаг влево, шаг вправо, никакого. Вообще это какой-то ужас был вообще с ней работать и удовольствие. Мы с ней прямо до последних ее дней. Ой, как-то интересно так вот, да? Вот с ней мы тоже все время были в хороших, вот до конца. Как с Надеждой Семеновной мы лето вместе проводим, все, да. Вот с Любушкой мы вообще 50 лет практически вместе, вот с Любовью Алексеевной. И как-то вот так люди, вот эти, которые были, они все время как-то рядом. Вот именно в культуре крутишься. Когда Надежда Семеновна, мы с ней сидели сначала, когда мы перешли в Дома народного творчества не стало, мы с Надеждой Семеновной в отделе культуры, не было же места, да, мы с ней сидели вот так вот, 512 кабинет, я помню, вот так дверь открывается, да, и там люди сидят, значит, так. А наш стол был за дверью, и мы с ней рядышком за одним столом сидели. И вот так вот дверь, и нас не видно. И мы с ней долго сидели, потом нам дали кабинет, выделили, и мы с ней там сидели. Вот Дом народного творчества, ой, Арчидете, это ее тоже детище, вот вообще она делала. Но свой любимый Гулон, свою Любу я никак не могла оставить. Я все время была, вот как-то все время вместе мы были. Поэтому я вот считаю, что со дня основания вот до сих пор я в Гулуне с Любой. Вот. И самое интересное вот то, что Люба мне говорит: слушай, давай переходи все-таки в Гулун. Вот когда дом Арчи дал, у Надежды Семеновны там все уже появилось, и она мне говорит: ты будешь работать, давай со мной. Я говорю: нет, я давайте перейду в Гулун. Все-таки Арчи – это якутская духовная культура. А я, видите, ивенкийка. И все-таки, и вот это привносить какое-то свое, вот, свое, и это, видимо, у меня в крови где-то сидело, да, и меня все равно привлекали коренные, малочисленные народы Севера. Хотя ленских почему-то считают якутами, нет там якутов. У нас все ивенкийские названия. Бичинча, Чамча, Чаянда, вот эти все ивенкийские названия. И раньше, я думаю, что там стояли ивенкийские стойбища у нас там, как и в Сунтарах, и в Нюрбе. Они тоже считают себя якутами, там нет якутов. Там были ивенкийские стойбища. В свое время, это вот давным-давно. И потом перешла все-таки нам дали кабинет, вот зал, разрешили заниматься в центре Кулаковского, Гулону заниматься. Зал такой хороший, вместе с сюрпризом наполовину мы занимались там. И потом решили там провести ремонт в центре Кулаковского. Я, наверное, сейчас буду такие не очень хорошие вещи рассказывать, но это уже тоже жизнь была такая, да. И после ремонта в одно прекрасное утро мы всех собрали. Я всех обзвонила. Где-то человек 70, народный ансамбль Гулун должны были прийти. Приходим, а нам ключ на вахте не дают. В центре Кулаковского. И сказали Гулуну ключ не давать, Яна Викторовна. Я говорю: как так? Потом Люба, и все наши люди, мы в коридоре стояли в фойе, да, и проводили вот это собрание. Нас туда вообще не пустили. И в результате мы остались, и вообще у нас ни кабинета, ничего нету, да. Ребята, мы полтора года, наш кабинет был 3-й или 2-й этаж Дома правительства номер 2. Там кресла стоят, столики. Мы приходили, вот так вот наши бумаги все разлаживали, и мы там работали каждое утро. Мы на работу туда приходили, мы же должны были работать. И потом Андрей Савич нас прикрепил к театру Алонхо.
И мы стали вот в составе театра «Аланхо», народный ансамбль «Гулун». И после этого как-то интересно так было, да, мы там работали очень хорошо. Нам нравилось, коллектив очень хороший нравился, да. Мы там прямо творчество, новые танцы, репертуар Гулуна увеличился. Там все вот для Гулуна было очень много сделано. Шли навстречу вот прямо Гулуну, да. Все решали, вот чтобы у Гулуна было все хорошо. Театр «Аланхо» нас здорово поддерживал. Но мы никогда не прерывали связь с нашей ассоциацией коренных малочисленных народов Севера. Наш друг, просто поклонник, друг Варвара Григорьевна Белолюбская, она была председателем ассоциации эвенов республики Саха-Якутия. Да, и каждый съезд, каждое собрание Варвара Григорьевна и другие ставили вопрос, почему Гулуну не дадут статус государственного. Чтобы ребят хотя бы удержать, да, и чтобы они были оплачиваемы, как-то вот, чтобы коллектив был все-таки на профессиональный уровень. Хотя Любовь Алексеевна, даже вот этот самодеятельный коллектив, они как профессионалы даже лучше танцевали. И каждый съезд, каждое собрание вот этот вопрос ставился, и вот 5-й съезд был Ассамблеи народов Якутии, и там Варвара Григорьевна снова выходит к трибуне и говорит: а вот столько лет мы ставим вопрос, чтобы Гулун стал государственным ансамблем танцев малочисленных народов Севера. А Егор Афанасьевич Борисов, он тогда был президентом, нашим главой, он говорит: а что так низко так ставите? Давайте создадим театр. И вот 2014 год, это произошло в апреле месяце, и с 1 сентября мы стали театр. И он говорит: не только танцы, именно театр малочисленных народов Севера. Но, ребята, тут тоже палка о двух концах. Это вообще такая ответственность большая, потому что театр – это язык. Это язык, обязательный язык. И должны мы ставить спектакли, а не только танцевать. И вот из-за этой задачи, самой важной, поставленной перед нами, Любовь Алексеевна говорит: давайте поставим спектакль Харасхала Гасахунат, эвенкийская легенда. Харасхал написал пьесу, и именно по этой пьесе наша Матрена Корнилова, наш режиссер, она поставила спектакль. Вот это премьерный спектакль 6 декабря 2019. Вот этот мир открыл мне. А 6 декабря у нас была премьера спектакля, нашего спектакля «Гасахунат», легенда Гасахунат. Вот он, прямо. Билигин Такой эстрада вот театра спектакль Гарулиби. очень. Айркан И вообще это было такой праздник. Вообще наши сородичи все прямо были так рады. Этот спектакль прям вообще, он у нас в репертуаре, прямо мы до сих пор его вообще не убираем из нашего репертуара. Такой. И главное, спектакль был от начала до конца на эвенкийском языке. И наши ребята-танцоры, пришли преподаватели, учили эвенкийскому языку, и они проходили курсы эвенкийского языка. И вот это вот то, что вот наш театр вот ставит спектакли, и Варвара Григорьевна говорит: давайте тогда на эвенском ставить. Опять-таки курсы эвенского языка, и второй спектакль у нас был «Нёльтак», именно по Нимкану эвенскому, «Нёльтак, солнышко». И поставили на эвенском. Ребята, все наши танцоры говорили на эвенском языке. А уже потом Николай Николаевич Курилов принес пьесу, которую мы давно знали. Мы еще, когда были народным ансамблем, мы ставили этот спектакль «О чем поешь в ночи, белая волчица» на юкагирском языке. Поставили спектакль на юкагирском языке. А самое интересное, уже потом вот председатель Долган, она приходит к нам и говорит: я что-то не поняла. На эвенском есть, на эвенкийском есть, на юкагирском есть. Давайте тогда долганский язык, долганскую вещь. И вот она нам принесла повесть
проклятое стойбище, мертвое стойбище. Это тоже легенда, но Я это говорю, легенда молодых, основанная давайте я научу. на Я все действительных это событиях, научу. вот когда оспа И не катила, хотят. да. И, короче, у нас Меня это родился настолько спектакль Они удивляет. думают, что вы это... Ой, Роман много. Дорофеев. Ну, пора уже тогда. Вот Ой, вообще да, удивительный конечно, пап. получился. И этот спектакль нет, не единственный на русском языке. Мы сначала на долганском, но долганский это очень похож на якутский. А потом мы его на русском языке. Мы его возим, везде тоже показываем. Вот такой вот прямо очень интересная сценография этого спектакля. И потом нам говорят, а якутский где? Чучуна якутский. На якутском языке было чучуна. Но, ребята, почему чучуна? Людей, как она... Чучуна самое Вообще интересное, нет. да? Но И хорошо, что обрядовый зал, да? Николай Обрядовый. Я прямо увидела вот эти все наши Обрядовый. северные панно. ага, с И шестик. лицом Люба не обрезали. устроила. И он на якутском языке. Она костюмы шила. А, вот всё. сейчас Гулун Такой третий просто состав же, да? получился Ой, да вы спектакль. что, пятый или Его шестой? Александр Уже пятый. Кутюбилов нам поставил. И именно вот якутский репертуар, хотя это не якутский репертуар, я говорю. И вот Захар Николаевич к нам пришел и говорит, ой, ребята, давайте я вам поставлю спектакль. И «Бабочек» поставил, но я его вот в эту книгу не ввела, «Бабочек», да, тоже очень интересный на русском языке, классика получилась, эти «Бабочки», но на русском языке наконец-то. Я вот показываю, и вот наше достижение, да, пришел нам Серега Потапов и говорит, я очень хочу в вашем театре поставить спектакль. И вот он поставил нам «Хума» по пьесе Семена Ермолаева. «Хума» вообще у нас завоевал столько призов на конкурсах. Мы с этим спектаклем были приглашены в очень многие эти. И вот даже вот неспроста, вот смотрите, такая вот Псковский театр, да, Псковский театр. И самое интересное, знаете что? Вот по поводу Сереги. Один раз вот сидела и думала, а почему бы не сделать фестиваль Потапов фест? Позвонила в Казань, потому что он очень много работал. Казань, Башкирия, Татарстан, Башкирия. Позвонила Алие, замдиректора Казанского театра оперы и балета. Говорю, Алия, вот она говорит, слушай, как здорово, давай. И мы стали с ней это все обговаривать. А, видимо, информация уходит в воздух, пространство, да. И вдруг мне Серега звонит, говорит, слушай, а Месхиев Валерий предлагает у него фестиваль этот провести. И вот в прошлом году мы поехали в Псков, и там был первый фестиваль «Потапов фест». И поехали мы с этим спектаклем «Ума». Вот вообще это было... Ну, Сергей вообще, ну, вы, наверное, видели, или приходите, мы его обязательно вот в ближайшее время покажем, этот спектакль. И вот вы видите эти книги. Вот когда мы в Гулуне были, я Любе все время говорила, Люба, надо... Потом танцы, Аргентина у меня. что сделать. Чай, да? Надо все это, вот это, все-таки вот книга, это Ага, правда. что-то. И вот когда Люба начала работать, это мы еще не были ни театром, ничем, вот Варвара Григорьевна нам предисловие. И вот мы начали, когда работать, книга вообще изумительная, она призов несколько, именно это издательство, которое издавало, она вообще много призов. И вот посмотрите, все вот эти вот, да, как танцы, музыка подобрана, это уникальная книга. Уникальная просто. И печать такая, вот смотрите, печать очень хорошая. Все описания танцев, каждое движение, все это. И вот мы с Любой, короче, мы получили. Что все будет хорошо. Да. А вот в театре уже 5 лет, давай книгу. Денег нет. Села, написала грант, и вот она, книга родилась. Я такая довольная, это вот мое детище. И тут вот, по крайней мере, вся история театра, вот то, что вот сейчас было, да, вот за эти счеты, она вот здесь уже есть.
есть буклет сейчас сделала, вот эти все программки, спектакли. И я один раз вот Любе говорю, наверное, мне надо было в издательство идти. Что-то меня, говорю, все так тянет туда. Но вот этот период очень счастливый. Мы с Любой вообще очень долго все вместе. Но у меня, вот, вы знаете, вот почему я, вот посмотрите, вот здесь лежат книги. Как в 96-м году, это 92-й Гулун, да, и в 96-м году приехала сюда женщина, она искала шаманов. И пришла, и как-то так соприкоснулись через знакомых, да, и она изучала бонский шаманизм, учение Бон тибетское. А учение Бон – это учение шаманизма. Вообще вот после того, как я вот с ней познакомилась, вот она. Ой, обязательно вы ее покажите. Это вот мой первый учитель именно по тибетскому шаманизму, по тибетской культуре. Наталья Владимировна Сазанова, да. Вот сейчас я о ней готовлю книгу. Вот буквально в этом году она должна выйти, потому что у меня все практически готово, да. Очень интересно. У нее лекции изумительные. Но она уже ушла, и вот дети мне должны сейчас дать разрешение, чтобы я напечатала эту книгу. И финансово Это настолько нашла. уникальный так мир. будет у Натальи Владимировны. И главная молитва Рейки, я могу даже Она сказать. была там в Тибете, в монастыре Менри. Она И потом во Францию мы с ней ездили, в этот монастырь Бонский, да. Это вот это все творчество, да, это вот другая стезя моя какая-то, вот так получается, да. И один раз Наталья Владимировна мне говорит, слушай, а в Якутске, это был 2004 год, она говорит, у вас тут есть дочь шамана, Александра Константиновна Черкова. Я говорю, я не знаю, но я узнаю. Когда узнала, позвонила, нашла телефон ее, да, позвонила ей и говорю, представилась. И говорю, вы знаете, с вами хочет познакомиться одна женщина. А кто такая? Я говорю, ну она вот Бон. Учение Бон, я согласна встретиться, Александра Константиновна сказала. И вот мы встретились в Тыгандархане, была очень интересная беседа. И вот с 2004 года, в принципе, мы с Александрой Константиновной все время были вместе. Это такой период моей жизни, мы с ней все время были вместе. И буквально в этом году она ушла. Она ушла 3 июля после ковида. И самое интересное, за 3 дня я была у нее, ну я у нее часто бывала, да, за 3 дня была у нее и говорю, я приду в понедельник. Она говорит, а меня в понедельник не будет. Я говорю, да вы что, Александра Константиновна, почему вы так говорите? Уйду. Она мне говорит, и вещи приготовлены уже были. Я говорю, не, вы так не говорите, я приду в понедельник 4-го. Она мне говорит, нет, меня уже не будет. И 3-го у меня муж улетал в отпуск в Питер к брату. И самое интересное, я отключила телефон рано утром, уже самолет, да, проснулась в 1 часу, включая телефон, у меня куча сообщений. Она в 10 часов утра ушла. Закрыла глаза, и до этого она четко знала дату, время знала, одежду всю приготовила. Ну, шаман, вот шаманские дела, конечно. Вот мы на презентации ее книги, вот это вот ее с Александрой Константиновной, перечитала ее книгу, у меня прямо, это вот новая книга, да, а с ее надписью у меня, конечно, с дарственной есть. Это вообще изумительнейшая книга. Она так тоже оформлена. невероятно. Да? Талардарник И полбатахта. вот с ней самое интересное, вот с 2005 года, вот до 2017 года мы практически постоянно ездили с ней в Европу. У нее очень много пациентов. Она лечила. У нее так много пациентов, она лечила, она все это занималась этими делами. И вот прямо вот такие вот фотографии с ней, да, Александра Константиновна. Ну вот она сидит, такая очень... 85 лет, ей 60 лет только давали. Ой, да? Да, она очень молодо выглядела.
Она очень молодо выглядела. И вот мы с ней сидим тоже. Это какой-то год, я уже не помню. Очень много. Но Европа — это благодаря вот еще один уникальнейший человек, который вошел в мою жизнь. Это частичка моей жизни. Это Жан Рош, заведующий отделом культуры ЮНЕСКО, штаб-квартиры ЮНЕСКО. И у него вот родина Ганат во Франции. И этот фестиваль в Ганат – это всемирно известный фестиваль. Всемирно известный фестиваль. И вот он его создал. И в этом году был 78-й фестиваль его. Ну вот в 2016 году Жан ушел, но мы с Жаном, они очень дружили. Жан и Александра, потому что он себя, ну, она говорила, он не шаман, ну, такой вот наученный шаман. А если она потомственная, да, она потомственная, Константина Ивановича Черкова дочь, да, то он такой наученный, он знает все, оказывается, шаманские методы любой человек может узнать и научиться. Да, это ну, наука, это можно научиться, это мастерство, но он не потомственный, Жан. Но бывает тоже вот потомственные. Да, есть потомственные, которые вот по генетически они уже шаманы. Да, это у них, это вот Александра, но если о ней рассказывать, да, если будете сюжет о ней делать, я очень много могу о ней рассказать. Всякие случаи. Вот сейчас я готовлю книгу. Вот именно к следующему. Нет, почему-то я думала, что она до ноября, у нее 9 ноября 85 лет. Угу. И я думала, она все-таки не уйдет. Но она из-за ковида, она очень долго прямо боролась. И 9 ноября вышла... Нет, она готовила книгу. Мы приготовили, вообще шикарнейшая книга выходит. Уже сигнальный экземпляр, я его вот так вот держала, да, ее книга. Именно ее книга, это вообще удивительная книга. И 9 ноября в Мусхая у нас будет презентация этой книги. Мы уже наметили, это как раз ее день рождения будет, Александры Константиновны. Но вот я хочу что сказать. Я потом вот к этой книге вернусь, да. Она ушла, и я все время же с ней на связи была. Вот так вот по телефону все время с ней была на связи. И мы с мужем, у нас в Вергисе, в Покровске, есть дача. Если бы летом, да, вы могли бы приехать в Вергис, и мы там бы все это сняли на берегу реки. Я прямо сплю, вот она, река Лена, и у нас тут дом. Вообще шикарно. Очень красиво. И самое интересное, после 9 дней мы поехали в Вергис. И вот так вот, когда с Покровска в долину спускаешься, и вот тут вот памятник орлу, и там орлы появляются. А тотемная птица у Черковых – это орел. Вот он, орел он, да? И всегда орлы там крутятся. Я смотрю, 2 орла крутятся. Мы едем, 9 дней прошло. И я Диме говорю, ой, где мой телефон? Я Александре позвоню. Он так удивленно, мой муж посмотрел на меня и говорит, ты что? И тут до меня дошло, что ее нет. Вот тут до меня дошло, да? А орлы крутятся, и потом, вы знаете, вот прямо, я не знаю, как это, один орел, один там высоко крутится, да, вот в этой долине, а один прямо орел спустился вниз, вот так вот. Мне сейчас опять пошли от копчика мурашки. И полетел прямо рядом с машиной. Орлы так низко не спускаются никогда. И летит она прямо вот так с машиной. И я вот так взглядом встретилась с орлом, взгляд Александры Константиновны. Ой, я сейчас вся прямо вот такая. Ага. Не, это правда, это было настолько. И вот так взглядом встретилась, и это вот он облетел так вот машину, этот орел, и взмыл вверх. И у нас теперь в Вергисе, и там никогда не было орлов. Они только вот там, вот где это самое, въезжаешь, да, стали появляться орлы. А муж мне говорит, ой, нету орлов, тут нету их. Муж мне говорит, да. У меня муж вообще уникальный человек. Я говорю, как нету? И когда орел вот так, ой, так это ж орел. Дима мне говорит. Я говорю, а я тебе что говорил? Ой, слушай, это настоящий орел. И она вот так вот летела, и взгляд прямо, как Александра смотрит. Это было вообще нечто. И я почему, вот я уже подхожу, такая
Но жизнь интересная, очень счастливая жизнь, да. У меня муж, я о муже скажу несколько. У меня муж очень такой необычный человек вообще. Тоже с мужем повезло, конечно, надо отметить, да. Когда я работала на телевидении кинооператором, вот тоже, ну это камера, это что такую камеру не таскать? Одно удовольствие. Я 15 килограммов на себе таскала по всей республике. Один сюжет у меня даже номинировался на всякие эти самые Эверстова, Абутова, о ней я делала сюжет. Ага. И самое интересное, а муж у меня, как раз его выгнали с академии, лишился он, да, вылетел, и работал осветителем. И он за мной таскал мои эти осветительные приборы. Вот. Но в настоящее время муж у меня профессор университета, экономика, значит, да, преподает до сих пор. Я говорю, ты будешь до 80 лет. Если я в этом году собираюсь уже на пенсию, а ему говорю, Димуль, ты будешь до 80 лет преподавать. И опять-таки вот муж у меня вообще удивительный человек. Корнилов Дмитрий Дмитриевич. Ладно, и вот я хочу что сказать. Вот это, вот не знаю, она как-то прошла, но она сейчас, говорят, раритет такой. Это книга Александры Константиновны. Видите, вот какая книга, да? Угу. И она вот здесь впервые разместила алгысы Константина Ивановича. Сейчас очень даже интересно. Которые ей наговаривал медиум, когда она общалась с отцом. Александра Константиновна не умела писать по-якутски. И она так вот все писала, потом расшифровку делала, а медиум, она, которая вот ее с отцом соединяла, да, она ей вот это все, вот эти алгысы изумительные. Ой, вот сейчас это раритет книга, но вот вы знаете, тут несколько алгысов. Вот чем цена, вот. Ну, тут несколько алгысов. И вот Константин Иванович алгысы, такие алгысы, и они непростые, они такие, которые помогают людям. Я иногда так вот открываю, да, вот эти я новые книжки взяла. У меня они, вот эта книжка, и вот это, она вообще подписанные, да, они у меня дома лежат, да, это новые, на всякий случай все-таки держу. Это тоже раритет теперь уже. И вот эти алгысы я открываю и начинаю читать. Если что-то. И даже сегодня утром я тоже так вот прочитала, и вот думаю, обязательно мне об Александре надо будет рассказать, потому что это тоже часть моей жизни. Вот никуда от этого не денешься, да, это часть моей жизни. Видите, я даже написала театр, Наталья Владимировна и Александра Константиновна. Вот Александра Константиновна, и даже вот до сих пор я не верю, что она ушла, но совсем я в это не могу поверить. Она вообще не ушла. Вот я ее настолько чувствую, прямо не знаю, вот как-то, потому что столько лет, мы летнее время, как отпуск, мы с ней уезжали во Францию. У нее столько пациентов. Италия, Франция, Германия, вот так вот. У нее пациентов очень много, и это тоже часть моей жизни. А еще, так как творческая, видимо, натура, у меня хобби, почему я хочу уйти на пенсию, потому что театр, он уже встал, уже все в театре, Любовь Алексеевна здесь, это все будет хорошо. Но у меня такое вот хобби, благодаря вот, где у меня, Жану, вот благодаря Жану, да, я очень коллективы вывожу на фестивали, именно фольклорные. Это вообще вот, и театр у меня отнял много времени, все время мое, да. А я все-таки пока еще в здравии, в здравом уме, здоровье пока позволяет, все. Я хочу все-таки еще эти коллективы повозить по фестивалям, потому что связь со многими фестивалями мира. И хотелось бы вот заняться, я называю это хобби. Это мое хобби. Действительно хобби. Потому что вот в 2019 году у меня друг есть такой, друг мой, Реджис Бастян.
И вот этот друг, так, вот сейчас скажу, покажу его портрет Реджиса. Вот он, Реджис. Мы с ним познакомились в 2013 году, когда он привозил бразильский, он из Бразилии. Привозил коллектив в 2013 год. Я ему сегодня звонила утром, мы с ним разговаривали. Ага. И к Жану Гана, я ему напомню, он говорит, как ты помнишь, он мне сегодня утром говорит. Я, говорит, тоже этот момент помню. Когда я шла с площадки Шапито, шла домой, мы жили у Жана, ага. И Реджис так сидел, и мы с ним начали разговаривать. И после этого в этом же году мы поехали на фестиваль в Бразилию с Голуном из филармонии. Это был фурор, конечно, в Бразилии. Это вот благодаря Реджису. И вот он сегодня мне написал, ага, и говорит, вчера было совещание, он в Корее находится, и переизбран на 3-й срок подряд президентом сектора ФИДАФ Америка, всей Америки, Федерации международных танцевальных фестивалей, а также избран председателем комитета фестиваля ФИДАФ. И я ему как раз позвонила, мы с ним пообщались. Все-таки английский язык немножко знаю. Хоть и не поступила, я же поступила в ФИА тогда-то. Я же забрала документы, мне не хотели их отдавать. А я забрала документы и поехала в Кемерово в неизвестность. И вот я сегодня Реджиса поздравила, и он мне говорит, слушай, а ты не хочешь быть членом жюри, тоже войти в этот состав? Я говорю, нет, я хочу повозить коллектив. Он говорит, все, по всему миру, вот именно вот коллективы, я думаю, что это вот эта вот любимая фотография, она у меня прямо на столике, именно Жан и Александра. Рассказывать, не рассказывать, я не буду, наверное, такое вот про поводу Жана. Нет, давайте расскажу. Мистика. Это тоже мистика. В 2016 году сплю. Должны были поехать с Александрой, но что-то на осень это перенеслось у нас все. И сплю. А мы до этого, мы с Жаном очень конфликтовали из-за его семейных дел. Ну, мы как члены семьи. Мы с ним, он меня называл младшей сестренкой всегда. Называл, ты моя сестра. И все время у него жили. Вся Франция, Италия, это благодаря ему, Испания. Он все нам показал, все такие заповедные места. Да. И мы с ним конфликтовали очень сильно. Ну, это его личные семейные дела. Я стала на сторону его супруги, моей подруги, и вижу сон. Мне четко прямо вижу сон. Я дома, 30 июля, вижу сон. Приходит Жан, прямо четко. А вот когда на фестивалях, там есть такие вот рюкзачки. И рюкзак типа вот в такой шляпе французской этой, да, вот рюкзак типа Жан. У меня было 2 рюкзака. И вот когда дома все прибирались, я все в морозилку закинула. Думаю, ладно, осенью потом посмотрю. И вижу сон. Приходит Жан и говорит, Вика, вытащи меня. Я задыхаюсь. Он мне говорит. Я говорю, да нет, ага. Я проснулась, я прямо четко проснулась, подхожу к морозилке, открыла дверь, а рюкзак, там Жан лежит, кукла, прямо такая, ну, кукла его. Он лежит в этой морозилке. Я прямо так думаю, это же сон. И вот так вот взяла и закрыла, и не стала вытаскивать. В 5 утра, а это было где-то в 3 с чем-то. К 5 часам утра мне звонят из Франции и говорят, Жан ушел, задохнулся. Я была в таком шоке. Я была в таком шоке. Я одна дома, я вообще не знала, как быть. Ну вот как это такая мистика? И по времени я помню, во сколько я этот сон, я встала, открывала, он в это время умер. И я что сделала? Встала, взяла этот рюкзак, поехала к подруге на дачу, домой, у нее частный дом, и сожгла.
Александра была в Белой горе, и потом я ей звоню, она говорит, ты правильно сделала. Но это было вообще нечто. Ну как, и по времени, прямо по минутам все сошлось. Ну вот вообще удивительно было, вот этот удивительный случай, но все равно Жанна очень любила. Вот на фон. Очень много всего. Вот столько всяких было случаев. Это если рассказывать, если об Александре будет сюжет, я очень много могу рассказать. Очень много могу рассказать. Вот именно последние вот ее годы, вот эти, сколько лет-то, 2005, да, 20 лет почти. Почти 20 лет мы с ней были. Поэтому я привыкла. Поэтому я думаю, ой, сейчас возьму телефон, Александре позвоню. Даже сейчас вот у меня такое раз, и ей могу позвонить. И я вообще так плакала, когда она уходила. Я вдруг поняла, что вот человек, вот Александра, она меня так любила. Она меня любила. А Надежда Семеновна, Она мы вот на меня даче мало любит. У меня язык через плохой протоку такой, а вот хотели я на всё, даче. что думаю, сразу Ага, рассказываю. Ильгиз. Поэтому меня Поэтому многие мы- не любят. И вот здесь, в театре тоже, я сразу высказываю, потому что, как мне мои подружки говорят, ты камня за пазухой не держишь. Это действительно так. Я могу сразу высказать, и мне сразу легче, что я думаю. Да? И я просто, вот она меня любила просто так. Просто вот любил человек меня, и я этой любви лишилась. Я мужу, когда сказала это, да, говорю, Дима, вот Александра меня просто так любила. Просто вот никаких претензий ко мне, вообще никогда ничего. Она же очень такая строгая, к ней в менях не подойдешь. Олох чугага, кихи чугага, вот кихи-то такая. А на самом деле она такая добрая, очень добрый человек, да. А меня она просто так любила. Меня уже никто в этой жизни так любить не будет. Так жалко вообще. Мне ее так не хватает в этой жизни. Я просто вот сейчас чуть-чуть стала осознавать, что ее нет. Вот если бы сейчас не вот эти события все, я была бы во Франции, там с нашими друзьями, все бы это вот как-то улеглось бы это все. Но я не знаю, это вот теперь как быть. Но я лишилась большой любви. Человек, который меня любил. Меня, по-моему, даже муж так не любит, как она. Она просто любила. Вообще, вот такая вот у меня жизнь. Жизнь вообще интересная. Очень интересная. Наверное, я могла бы в издательстве работать. Потому что вот обе книги такие любимые, и сейчас вот книга об Александре, а Наталье Владимировне выйдет книга. Я прямо с удовольствием этим занимаюсь. А вот эти все программки, все прямо подхожу сразу, мне нравится, что-то так находить, что-то тут это самое. Наверное, должна была быть полиграфистом, может быть, не знаю. Но теперь уже жизнь прошла, но я все-таки пока в здравии хочу, очень сильно хочу еще на фестивалях побывать. Тем более, что мой друг самый большой и важный человек в мире. Теперь я за него так рада, очень искренне рада прямо за него, что вот он такой вот. А он живет на границе, прямо граница Бразилии и Аргентины. И Игуасу водопад, прямо недалеко от него. Да, вот его воспитывала бабушка, и вот мы с ним тоже очень так дружим. Ну, там свои тоже нюансы, он с ним, он не женатый, но у него друг, который я вообще считала, что я человек, который не ханжа, а оказывается в душе ханжа. И я ему опять имела глупость сразу высказать. Сразу. И мне Дима говорит, это было при Диме. И говорит, а зачем ты ему говоришь это? Я говорю, ну я же в душе ношу это как-то так. Потому что он очень красивый парень, очень красивый, такой мужественный, да. И мне жалко, что какая-то женщина лишится такого человека. Вот это вот ханжа.
Вдруг я в 70 лет обнаружила в себе штханжеские такие качества. Я прямо была поражена, но меня это настолько вообще... И хотела позвонить Александре, и вдруг ее нет. Вот такая вот моя жизнь. И вот эта презентация этой книги будет в ноябре. В конце ноября хочу сделать здесь презентацию этой книги. И хочу потом пойти вот на пенсию. Потому что у меня вот тот год уже как-то расписан уже. Но, в принципе-то, Бог, человек предполагает, а Бог располагает. Все под Богом ходим. Я немножко буддизмом интересуюсь, тибетским. И как-то меня прямо 2 раза была у Далай-ламы на учениях в Индии. И поэтому как-то меня прямо, вот, если бы весь мир был буддийский, войн не было бы. Потому что буддизм, вот столб буддизма стоит любовь и сострадание. Больше ничего нет, никаких канонов, ничего. Все-таки я про буддизм сказала. Дорогой наш дом народного творчества. Слово-то какое прямо, дом народного творчества именно, который вложил в меня любовь к всему вот настоящему фольклору, открыл вот эти все нюансы, все, действительно, это Надежде Семеновне, Любовь Алексеевне, всем благодарна, всем, с кем мы работали, это было нечто. Поздравляю с 85-летием. Это такая большая дата. Желаю, чтобы больше никто не убирал Дом народного творчества. Он жил, развивался, процветал. И выходили из него все новые и новые творческие личности.